Наша область как форпост на четырех фронтах. Харьковское направление, Донецкое, Херсонское и Запорожское. И со всех этих регионов люди приезжают к нам. В настоящий момент у нас больше, чем 252 тысячи перемещенных людей, которые из горячих точек приехали к нам в безопасную зону, которым мы оказываем помощь. Это у нас здесь медико-социальный центр. А сейчас мы сделали здесь пункт выдачи гуманитарной помощи. Сегодня мы будем выдавать здесь 650 горячих обедов бесплатно. Такие обеды горячие мы выдаем ежедневно. По региону, по нашей области, мы ежедневно кормим полторы тысячи людей. За время войны Наша организация получена более 300 тонн гуманитарной помощи. И помощь от нас получили уже 100 тысяч наших переселенцев с горячих точек. Я являюсь опекун ребенка. Ребенку 11 лет. За три месяца второй раз такая помощь хорошая. Большое спасибо, конечно, в этом наборе ну, все есть. И мука, и продумано все, и соль, и сахар, и крупы, и макароны, и консервы. Робота Дніпропетровської обласної організації заключається не тільки в роздачі гуманітарної допомоги, хоча це дуже важливий розділ нашої роботи. но и в проводиться вся робота в тісному контакті з органами власти. Ми завжди приділяли дуже велику увагу взаємодії з Червоним Хрестом, тому що це організація, яка протягом останніх 30 років піклується соціально незахищеними верствами населення. Ми можемо говорити, що з 24 лютого цього року трошки підсир. Ну, не трошки, а в рази, але працюємо ми в цьому напрямку з початку війни, з 2014 року.